Вконтакте, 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 зашел, зашел, ВКонтакте, ВКонтакте. Меня зовут Калевета Илья Олеговна, я учитель Генической общеобразовательной школы номер 3. Преподаю я математику и информатику в этой школе. Сложно себе представить сегодняшний мир без информационных технологий, так как они очень плотно вошли в нашу жизнь большой популярностью пользуются социальные сети. Мы создаем аккаунты и посещаем странички как минимум два раза в неделю. Это очень удобно, согласитесь. На сегодняшний день 96% нашей страны состоят в социальных сетях, зарегистрированы. В нашей школе мы провели мониторинг. В какой социальной сети ты зарегистрирован и какая больше социальная сеть тебе нравится. Выяснилось, что в нашей школе больше предпочтения отдает в ВКонтакте. Однажды прослушав дистанционный курс «Если вас нет в интернете, то вы не существуете», ко мне пришла идея, как мне социальная сеть может помочь в работе. Попыталась найти что-нибудь подобное в интернете, но только встретила теоретический материал. Да, в школе создала свою маленькую, небольшую группу участников, помощников в своей работе. Хотите знать больше? Заходите на нашу страничку ВКонтакте. Вот ее адрес. На данном этапе мы в стадии разработки. Идей много. Рассчитано это не на один год. Ценность использования социальных сетей на сегодняшний день недостаточно оценено. Многие скептически, воспри... многие скептически воспринимают возможность использовать данного способа в качестве средства обучения, так как традиционные э, социальные сети воспринимаются как среда развлечения. Однако нельзя отрицать, что использование социального пространства может благоприятно организовать коллективную работу, проектную деятельность, международный обмен самообразование, сетевую работу людей, которые находятся в разных точках земного шара. Спасибо всем за внимание. ВКонтакте. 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 Зашел, зашел, зашел. ВКонтакте. ВКонтакте. Редактор